Всем здравствуйте! Это маленький цверхпинчер, мой малыш, собачка теплолюбивая. На улице весна, в доме тоже не очень холодно, но малыш мерзнет. Я затопила печку, и как видите, он знает, что печка теплая, он ходит и остановиться греет бочки. А почему я записываю это видео? Потому что зимой уже не один раз меня останавливали. В основном это были, конечно, мужчины, которые немножко так с ехицей мне говорили, что вы одеваете собачку, это же не ребенок. И шапочка, и сапожки, и комбинезон у него теплый. Собачка должна жить на улице. А если уже в городской квартире, то как минимум он должен быть на лоджии. Я не представляю свою собачку на улице, и даже и на лоджии в принципе. Он очень любит тепло. Собачка короткошерстная. Цвергики очень мерзнут. Очень. Даже при плюсовых температурах. Поэтому я его согреваю, потому что люблю.